так вот сейчас работает двигатель. Так, стучит. Или не стучит, или просто шумит цепь. Еду менять цепь, посмотрим, какой это даст результат. Надеюсь, что двигатель будет работать мягче, тише. Посмотрим, что выйдет. Итак, поменяли цепь. Машина простояла сутки на морозе. До этого, когда заводился, обороты сильно плавали. Посмотрим, что будет сейчас. Но вроде все в порядке, я не знаю, так и должно быть. Так что комментируйте. Все, пока.